На заслуженный отдых только через процедуру иллюстрации. Ее должны будут пройти все судьи, которые подают в отставку. Так решили в Верховной Раде. А пока закона о люстрации нет, 150 судей, уже написавших заявление об уходе, что называется, зависли в воздухе. С подробностями Ирина Романова. Чтобы уволиться с работы, большинству смертных достаточно получить подпись начальника на своем заявлении. А вот у судей процедура намного сложнее. Сначала они пишут заявление в Высший совет юстиции, но последнее слово за парламентом. Еще недавно это было простой формальностью. Все изменилось на последней сессии Верховной Рады. Есть пропозиция разглянуть судей. Решивших уволиться полторы сотни из разных регионов. Тех, кто уходит на пенсию, не больше десяти. За них депутаты проголосовали. А вот к остальным, подавшим в отставку, возникли вопросы. Если люди вимагають иллюстрации, мы им это пообіцяли, то без проведення иллюстрации цих судей не можна в принципе, тут розглядати. В итоге дела 140 судей передали в профильный парламентский комитет для изучения. Там решили дождаться, когда примут закон иллюстрации. И только после этого проверят каждого судью отдельно. Когда стало вопрос про то, что часть судей Хочуть піти на пенсію з отриманням 80% річного окладу, а це щоб розуміти у деяких від 100 до 500 тисяч гривень виплат, виникає питання: давайте спочатку визначимо, хто із них підпадає під люстрацію і буде звільнений не за власним бажанням з отриманням цих шалених коштів, а звільнений за дисциплінарною процедурою, як ті, хто порушили присягу. Буде виглядати сама процедура люстрації судді і дан пока тільки автори законопроекта. Це не кримінальне переслідування в даному випадку, бо завжди люстрація означає таке моральне очищення, усунення від влади. Хоча найближчого тижні плануємо це зробити. Законопроект є складний. В жодному випадку цей законопроект не має перетворитися у полювання за відьмами. Новий законопроект, ще в розробці, на практиці вже працюють старий, говорять Вищому Савіті юстиції. Він дає право суддям уходити в відставку в будь-який момент, якщо є 20 років стажа. Ну, це закон, норма закону, коли є право у людини написати заяву відповідно до закону. Піти у відставку і всі норми в нього дотримані. Будь-який орган, который мав принимать заточное решение, ну, он э, не вправе просто э, не выполнять свою функцию. Потому что это шкодит и э, в данном случае судовой системе, и державному бюджету. Большинство судей из списка, говорит Лавринович, уже достигли граничного возраста для этой профессии и работать дальше не имеют права. Как, например, судья из Ивана Франковска Елена Круглова. 25 февраля ей исполнилось 65 лет. Я особисто звільняюсь, бо потому что я уже не имею просто права работать. Закон мені не дозволяє. Если есть необходимость проведения такого закона, такой иллюстрации судей, то я думаю, что для того, чтобы відновити довіру до судової системи, что абсолютно, но судям повинні это пройти. Є на иллюстрации не боится, но вот некоторые судьи срочно ушли на больничный. Вот конкретно тих, кто відчуває за собой вину. Чтобы вы понимали, все они в отпусках или корняных, чтобы их не могли звільнити. Судивший Юлию Тимошенко Родион Киреев вообще исчез вместе с семьей. Его уже ищет милиция. Десять дней назад высшая квалификационная комиссия судей открыла против Киреева дисциплинарное дело. Если проверка покажет, что он нарушил закон, одним увольнением не ограничится. Судье придется нести уголовную ответственность. Ирина Романова, Ольга Выхованская, Алексей Шматов. Подробности телеканал Интер. И дальше о событиях в